Праздников, братцы, много не бывает. Об этом знает даже несмышленыш в детсаду. Придумывают праздники себе не только разгильдяи, но и влюбленные пошли у них на поводу. Придумали они себе прекрасный праздник. В честь Валентина тот был праздник наречен. Если кто думает, что это был любовник и проказник, так нет, то был святой, его казнили в этот день. Забыли все давно, кто это и откуда, но праздник устоялся, удержался на плаву. И говорят хорошие слова друг другу люди, и пьют весь вечер за любовь, а не за всякую там чепуху и ерунду. Поэтому я предлагаю всем поднять бокалы за светлую любовь, за бесконечную любовную волну. А сам, как честный человек, хочу я выпить за начальника, за своего, за генерала, по совместительству мою любимую жену.